Ну что ж, всем привет, с вами Кали, и сегодня я вам расскажу про новую версию Майнкрафта, которая вышла буквально дней 3 или 4 назад. И в ней добавили очень много функционала, функционал блоком добавили. Сейчас вам все покажу. Заходим в играть, создать новый мир. Вот смотрите, я выживал. Вот, творческий мир я уже создал. Сейчас он зайдет, я вам все покажу. Сейчас он зайдет, и я вам вставлю. Ну что ж, смотрите, вот у нас новый Майнкрафт. Смотрите, какие у нас есть блоки. Вот смотрите, давайте начнем с костра. Вот смотрите, вот это у нас вот костер. Вот его старая фотка. И вот сейчас. Он раньше не издавал вот таких вот пар, а сейчас издает. У него изменили вот текстурку немножко. И сейчас я вам покажу, что он умеет. Мы заходим вот сюда, вот берем. Где? Вот здесь. Вот у нас вот. Берем. Вот, давайте возьмем свинину. Мы берем вот так вот, кликаем по нему. И вот, смотрите, вот у нас вот свинина положилась на вот это, на костер. Она теперь жарится, или как сказать, я не знаю. Ну что ж, смотрите. И через некоторое время она нам выпадет вот сюда прям на костер и будет лежать. Это очень удобно, потому что можно сразу 4 свинины пережарить. Это сколько нам будет жарить? 30 или 40 секунд, не помню. Если мы будем жарить в обычной печке, будет не сразу или что такое. Ну, в общем, вот здесь вот быстрее будет в 10 раз. Вот, смотрите. За 30 секунд. А там бы только 21 пережаривалась в печке. Ну что ж, смотрите, вы поняли, да? Вот, смотрите, что он еще умеет. Сейчас я вам покажу, где я хотел, что хотел взять. Сейчас я переведусь на выживание, и я вам все покажу. Вот, смотрите. Я теперь на креатив, на выживание. Мы берем, заходим вот сюда вот. Он нас начинает бить. Это он типа, мы не загораемся, вот. Мы не загораемся, но мы все равно бьемся. Это, знаете, нормально так он нам сносит. Если бы я еще играл не на мирном, то он бы меня убил, за секунд так 6, может быть. Так что раньше он нас не мог бить, а теперь может. Ну что ж, а мы переходим к колокольчику. Смотрите. Раньше у нас был колокольчик просто как декорация. А сейчас, смотрите, что он умеет. Вот просто прислушайтесь. У него есть своя анимация. Когда мы вот нажимаем, он, так сказать, болтается. Как не знаю что. Сейчас покажу вам. Вот, смотрите. Он болтается. Могу со стороны вот вам показать. Сейчас вам покажу со стороны. Сейчас, Видите, со стороны он не нажимается. А со стороны он не нажимается. Бывает. Смотрите. Вот так нажимается, а со стороны нет. Он со стороны не нажимается. Это еще один факт. Будет, может, в следующей серии я сделаю факты о новых блоках. Вот, он вот так вот нажимается, а вот так вот нет. Ну так, запомнил. Если делаю об этом факты. Смотрите, так, следующее у нас будет на выбор. Костер. Давайте вот карточный стол, или как он называется. Сейчас я быстро перейду в креатив и вам покажу. Вот, смотрите, мы берем, вот, ищем себе, вот где она, вот карта, пустая карта просто, и компас. Мы берем, нажимаем вот сюда вот, ложим сюда вот пустую карту, а сюда компас. И забираем уже карту с локатором. Вот, смотрите. Мы создаем, и у нас уже есть локатор. Если мы создадим вот обычную карту, вот пустая карта, вот, у нас будет просто обычная карта, и я не знаю, где я. Вы поняли, да? А ну-ка, что будет, если я кину вот сюда вот какой-то предмет? Не попал. А ну-ка, что реально будет, если я скину вот сюда вот какой-то предмет? Он сгорает? Нет. Не, он не сгорает. Ну ладно, пусть валяется. Так, берись. Вот, смотрите, мы можем еще эту карту вот так вот взять, сюда вот положить.
и вот так вот прокачать. Это уже будет больше карта, большая, ну чуть больше карта. Вот одна, вторая. Так, где? Вот. Вот. Смотрите, мы можем ее как-то прокачать. Я смотрел. Это, смотрите, вот одна. Мы берем вот так вот ее. Вот так вот. Вот так вот. А, нет. Ну, в общем, я не помню, как ее прокачивать. Ой, я случайно зашел не туда. Вот, я не знаю, как ее прокачивать. Ну, как-то прокачивать ее можно на вот этом столе. На вот этом столе ее и нужно прокачивать. Я, конечно, не помню как, но как-то можно. Ой. Вот так вот, вот так вот. Так, я не помню как, но как-то ее можно прокачивать. Добавили функционал и бочки. Раньше бочку не можно было ничего ложить. Вот, например, мы возьмем, у нас ее очень много. Вот, булыжник. Мы возьмем и можем вот сюда его положить. Вот так вот. И все. Знаете, что будет? Вот, например, мы возьмем обычный сундук. Вот где? Обычный сундук и бочку. И возьмем какой-то любой блок, вот, булыжник. Мы можем сделать с бочкой, можем сделать вот так. Ой, сори. Ну, дурак. Вот смотрите, что мы можем сделать. Вот смотрите. Если мы поставим вот так вот сундук, он не будет открываться. Если мы вот так вот поставим вот две бочки, они спокойно будут открываться. Видите, это одно из преимуществ этих бочек. Ну вы поняли, да? Так, третья у нас... Ой, третья или четвертая, не помню. Блин, лоханулся чуть-чуть, ну ничего. У нас есть вот такая вот плавильня или коптильня. Это у нас плавильная печь. Мы можем здесь вот, например, взять... Что мы можем взять? Где у нас руды здесь? Блин, понимаете, я играю в этот Майнкрафт на этой версии уже чуть больше 2 дней, и все равно не помню, где у нас здесь Майнкрафт. Так, это у нас обсидиан. Так, вот угольный блок. Мы берем, ложим. Если я не ошибаюсь, то здесь вот оно переплавливается быстрее в 2 раза вроде. Ну, в общем, плавильная печь это очень классная штука, она в 2 раза больше переплавливает вещей. Так, следующая у нас будет, так, пусть... Вот, смотрите, даже какая классная текстурка, смотрите, она даже загорается. Вообще классная штука. Я люблю играть очень на этой версии. Я играю на этой версии. Так, смотрите, вот у нас вот коптильная печь. Почему она в эту сторону? Ну ничего. Мы заходим в нее и делаем вот так вот. Она тоже у нас будет вот здесь в 2 раза быстрее, нежели в обычной печи. Так что вот эти вот 2 печи очень классная штука. И смотрите, как она классно делается. Смотрите. Смотрите, как классно. Ого, смотрите, вообще. Смотрите, как классно. Блин, сломал. Ну ничего, бывает. Сейчас возьму песок и застрою вот эту вот дыру, которую вырыл. Так. Смотрите, делаем вот так вот. Так. Вы поняли, да? Вот эти вот 2 печи переплавливают в 2 раза больше, быстрее, чем старая печь. Смотрите, что умеет вот этот вот блок. Это у нас точило. Мы можем взять, сейчас я вам покажу. Вот, где? Вот меч. Сейчас. Вот меч. Да, это же блок. Да, этот блок. Мы можем взять вот какую-то любую книгу на зачарование. Вот. Любую абсолютно, вот где-то, вот, морская удача нет, добыча, небесная кара, вот пусть будет небесная кара. И можем взять, вот, сейчас вам... Ну что ж, а на этом все. Простите, что такое короткое видео получилось, такой короткий обзорчик, потому что у меня, знаете, что-то в последнее время видео стали плохо записываться, я не знаю почему, начали обрываться в любом месте, не знаю, так выходит. Если что, будет скоро новое видео, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропускать мои ролики. Ну что ж, а на этом все. С вами был Калий. Также не помните, я делаю взаимные подписки. А на этом все. С вами был Калий. До следующих встреч. Пока.